Лучшие находки до 1000 рублей в моей косметичке. Продукт, который стоит меньше 1000 рублей, без которого я вообще не выхожу на улицу, особенно в жару, особенно вот этим жарким летом. Думаю, что он есть просто у каждой девочки в косметичке. Это, конечно же, матирующие салфетки. У меня вот такие вот матирующие салфетки, которые находятся в специальном магнитном кейсе, девочки. Это не какая-то картонная бумажечка, в которую попадает грязь, пыль и все остальное. Есть магнитик, и он просто вот так вот замагничивает. Эти салфетки не нужно трогать руками, переносить все бактерии с рук на свое лицо. Вот, тут есть вот такой вот классный спонжик, убирает жирный блеск, но самое главное, это очень гигиенично, потому что никто не любит, когда появляются новые прыщи на лице. Такие находочки, которые стоят меньше 1000 рублей, которые я использую повседневно. Если хотите больше таких рубрик, то обязательно сохраняйте и ставьте лайк.